Вид на пляж санатория Профилактория, строитель с территории западной буны пляжа Солнечного. Волнение моря уже спало, и видно, что на санаторской территории работники собирают мусор, который выкинуло штормом. Большое количество дерева. Причем оно не вывозится, оно уже сжигается. Мы видим большой костер и еще массу приготовленного хвороста для сжигания. Вот такая экология. Щебень насыпной, который должен был лечь в основание нового пляжа, в настоящий момент очень сильно снесен от уреза воды на прибрежную территорию, лежит большим гуртом. Видимо, достаточно большая была сила волн. Оголены большие валуны и берменные плиты. 25 марта.